Волк пытается поймать лисицу. Он бежит за ней, догоняет ее как может, а она у него почти у цели, но удирает от него со всех сил тоже как может. И это все происходит в Майнкрафте. Ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь. И пишите в комментариях, за кого вы. И это все происходит в Майнкрафте.